Здравствуйте. Меня зовут Соловьева Галина Андриановна. Сегодня я посетила Академию красоты «Ремонт платьев» и осталась очень довольна. Мне сделали процедуру по уходу за лицом. Эффект положительный. Как бы я чувствую теперь теплоту. И у меня убрались отеки под глазами, которые. Так, я приобрела косметику и ощущение. Впечатление? Ну, как я уже сказала, что ощущение очень нормально, все очень хорошо. А вот впечатление от моей Жени вообще, ну я в восторге от нее.